Голова троглодита. Троглодит жрал масло. Вообще не в себя, как будто это облепиховое там с сахаром перетертое. Явно следы видно. Как он очень любил есть масло. Троглодит, который ел масло. Ну, после пробега 600 тысяч. Неудивительно. Где он его жрал, тоже хорошо видно. Вот те следы. Зеркало цилиндров в отличном состоянии. Видно, конечно, здесь потертости при перекладке. Как поршни ходят. Какой у них там уже износ. В поддоне сюрприз. Тут даже не стружка. Тут целые куски. Опа. ВМТ первого цилиндра подкусывает. Поршень перекладывается когда? Ну вот и причина стука. Осевой люфт, не сказать, что большой. Радиальный, значительный люфт. Ой-ой-ой-ой-ой.